Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости канала. Из этого ролика вы узнаете, как лечить затяжной кашель народными методами. Но для начала я призываю всех желающих подписаться на канал. Видео выходят каждый день, и вы сможете улучшить свои знания о народной медицине. Также можете подписаться на страницы канала в соцсетях. Ссылки в описании. Ну а теперь вернемся к теме ролика. Я уже выпускал видео на эту тему, и сейчас оно всплывет в правом верхнем углу. Острый кашель обычно не требует специфической терапии. Однако иногда он затягивается на недели или даже месяцы. Почему кашель долго не проходит и что делать, чтобы от него избавиться? Затянувшийся кашель может сигнализировать о самых различных патологиях, но чаще всего он указывает на инфекционные болезни, при которых в легких либо бронхах скапливается слизь. После выздоровления он проходит не сразу. Кашель затягивается на несколько недель и трактуется врачами как остаточное явление. Следующие рецепты помогут вам справиться с этой проблемой. 1 столовая ложка алоэ, 100 грамм сливочного несоленого масла, 100 грамм свиного или гусиного сала, 100 грамм натурального пчелиного меда и 50 грамм какао. Все тщательно перемешать и принимать по 1 столовой ложке на стакан горячего молока. Детям по чайной или десертной ложке, в зависимости от возраста, 2 раза в день. 100 грамм алоэ, 500 грамм измельченных ядер грецких орехов, 300 грамм меда, сок 3-4 лимонов. Тщательно все перемешать и принимать по десертной или чайной ложке 3 раза в день за 30 минут до еды. Для получения сока следует использовать алоэ не моложе 2 лет. Причем лучше срезать нижние и средние листья. Если это видео было полезным для вас, пожалуйста, поставьте лайк и не забывайте подписаться на канал. А на этом у меня все. До скорых встреч.